Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Попался! Тише, тише, не бойся. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Откуда этот шум? Вернуться на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Что там случилось? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Откуда этот шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. А? Ах ты подлец!